Такой сегодня у нас ураган невозможный просто. Цыганская куча песка, она вся на моей стороне. Все метет ко мне к гаражу. У них чистый асфальт, а весь песок у меня. Еле спихнула сколько песка. Вот он, свежий песок, белый. Вот он весь. Он намело сколько песка. Это просто ужас. Вот песка сколько. Куча смело песка. Все там, все. Такой ветер сегодня. Фу. Это просто ужас. Ужас. Уже ветер у нас, я не знаю, сколько дней уже продолжается. Вот. На неделю, если не больше. И вот я лопатой снеговой счищала песок, потому что не спихнешь. Такое вот количество песка. Вообще. Миллион столько. Сил никаких, просто никаких. И вот так все время мету, все ко мне. Вот оно что творится. Фу. Народ, полные глаза песка. Что творится. Все завьюживает, все ко мне. И снег у меня, и песок у меня, все. И вся грязь ко мне летит. Все. О, вот что творится. Фу, у кого какая погода. Делитесь в комментариях.